Однажды на Луне родился необычный малыш. Я родился. И случилось так, что он попал на Землю, где нашел много новых друзей. Привет. А вот что произошло дальше, мы с вами сейчас и узнаем. Домик. Старайся, старайся, а то не получится из тебя никакой пчелы. А я что, не стараюсь, что ли? Пчелы. Привет, ты пчела? Угу. А я сон. Какой же ты сон? Все давно проснулись. А кто я? Не знаю. Я вот стану пчелой, если буду стараться. А если я буду стараться, я тоже стану пчелой? Ну, попробуй. Спасибо. Очень вкусно. Ты все слопал! Ты же сам сказал попробовать. Попробовать насобирать нектар, а не есть его. Я старался, старался, а ты все испортил. Прости, пожалуйста, я сейчас все испорчу. Ой, то есть все исправлю. Ты не пчела, и нектар собрать не сможешь. Ну как, теперь я тоже пчела? Ха-ха, и где же живут такие сиреневые пчелы? На Луне, я там родился, а потом упал, и теперь я здесь. Так ты, выходит, лунная пчела? Здорово! И где ж ты здесь живешь? Я не знаю, а надо где-то жить? Ха, конечно, что ты скажешь, когда придут дождь и холода? Скажу им привет. Привет! Привет, пчеленок. Привет. Ты уже познакомился с моим сном? Он не твой сон. Он лунная пчела. Только дома у него нет. Нет дома? Надо его искать. За мной! Эй, я тоже хочу домик искать. Ну как, стараешься? Да стараюсь, стараюсь. Смотри, какой домик! По-моему, я в таком домике уже был. Вот и отлично. Иди скорее, пока его не заняли. Точно, я в нем был. А вон еще домики. По-моему, я туда уже не хочу. Они ж пустые. Точно, не хочу. Ну тогда пойдем искать другие. Я напрыгался сегодня. Ну что, нашли? Нет. Тут никого нет. Есть! Ноги просто отваливаются. Отваливаются? Да это так говорят. Нашел! Домик нашел! Он домик нашел. Да что он может найти? Я тут все знаю. Странно, а где второе ведро? Вроде тут стояло. По-моему, там уже кто-то есть. Да нет тут никого. Видишь надпись? Может, поискать другой домик? Ой, ой, согласен, летим отсюда. Да где ж этот домик-то, а? Ой! Один домик убежал, другой сломался. А этот совсем злой оказался. А откуда берутся домики? Не знаю. Я родился уже в домике, в пчелином рое. Его еще до меня построили. А давайте домик тоже построим. Ты что? Мы же еще маленькие. Но нас же трое. Конечно, если вместе вот взяться, то любая работа по плечу. Не говоря уже о таком простом деле, как строительство домика. Сейчас упадет. И весело, и быстро. Вот и все. Это самый лучший домик, который я видел. Конечно, мы ведь его сами сделали. Чиленок, ты куда пропал? Ой, мне домой пора лететь. Спасибо за помощь. Настоящие пчелы всегда помогают. Пока. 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 Нектар не собрал, ведра потерял. Тоже мне настоящая пчела. Знаешь, я тоже пойду. Так устал сегодня. Завтра увидимся. Пока. Пока. Наконец-то и у меня есть домик.